будто памятник, неизвестно кому. Я шагаю света во тьму, выхожу из себя прямо в город, из ворот двора подняв ворот. Так из прозы бредет сам поэт в свои строки, и в том выход в свет. Из ворот лифум, будто уж, меж камней извиваясь телом, обегает дни, как лед луж, огибая мир по окружности, обвивая, как статую плющ, обнимает уже за пределом меня самого. Упоителен, как самогон для заправ, сквал каша, эликсир меж глубинных стихов цедит, пьет и лакает душа. Я сливаюсь волною с толпой, тем стирая свою одиночь, и повсюду таскаю с собою свою жизнь, как любимую дочь. Среди душных телодвижений, как меж сосен в светлом бару, я живу и ищу приключений, чтоб, найдя, унести их в нору. Дар Творца, его утешение, чтобы в гуще дел не увяз его образ, а вдохновенье, так гуашь, что рисует сей час. И размытость черт станет конкретней, неизвестность замолвит она слово славе, как бог с сигаретой, с Магдалиной в чулках и с абсентом, записавший с ней диск о заветах, о святых и о грязных запретах, о грядущем, о днях про запас. Память вспомнит, а мы в лету канем, где сожрет тьму всевидящий свет и когда-нибудь сам станет камнем. Милый мальчик, счастливый поэт.